in Donetsk after a while. Уважаемые господа, спасибо вам за интерес, который вы проявляете в нашей специальной мониторинговой миссии. Я счастлив снова вернуться в Донецк и счастлив вас видеть здесь. Спасибо, что вы нашли время для общения с нами. I arrived in Donetsk this afternoon, coming from Mariupol. Сегодня днем я прибыл в Донецк из Мариуполя. In the trip that I plan here in eastern Ukraine, we are planning to visit Donetsk and Luhansk region. В поездке, запланированной по восточным регионам Украины, нами запланировано провести 2 дня в Донецкой и Луганской областях. The purpose of my visit to the east of Ukraine is to visit my monitors in the different locations. Одна из целей, которую я преследую в ходе этого визита по Украине, поездки по Украине, это посетить своих наблюдателей. Assess the security situation and conduct meetings with interlocutors and to encourage all sides to further engage in de-escalation measures across the contact line. Также нашими целями является оценка ситуации с безопасностью, проведение ряда встреч с нашими собеседниками и также дальнейшее поощрение сторон к тому, чтобы они продолжали прикладывать усилия к снижению напряженности ситуации. Today, when I left Mariupol, I drove eastwards to Shirokine, where I patrolled this village with a team of ОБСЕ monitors for 2 hours on foot. Сегодня, когда я выехал из Мариуполя, мы направились в Широкино с одной из команд нашей специальной наблюдательной миссии, и мы провели пеший патруль по этому поселку. У нас на это ушло 2 часа. The 2 generals of the Joint Center for Control and Coordination were with us. С нами также находились оба генерала из совместного центра контроля и координации. We observed once again that all civilians have left, at least in the part that we patrolled today. По нашим наблюдениям, в поселке не остается ни одного гражданского лица, по крайней мере в тех частях поселка, которые мы лично осмотрели. We also did not observe any DPR presence in the town. The fortification, checkpoints and private houses previously occupied by them have been abandoned. Также мы не заметили никаких признаков присутствия сил ДНР здесь. Все укрепления, блокпосты и частные дома, которые ранее занимались этими силами, на данный момент являются покинутыми. We observed massive destruction in the village, in particular in the southern part of the village. Нами были зафиксированы массивные разрушения, огромные разрушения, особенно в южной части поселка. There we estimate that approximately 80% of all houses have been destroyed, most of them beyond repair. По нашим оценкам, разрушенными являются 80% домов в этом поселке, причем эти 80% уже не подлежат восстановлению. We also observed that the entire area is polluted with unexploded ordnances. Также мы заметили, что вся территория поселка усыпана не разорвавшимися боеприпасами. These UXOs can be seen on the street, in the gardens, in the yards, in the houses, everywhere. И эти не разорвавшиеся боеприпасы можно увидеть повсюду, на дорогах, на улицах, в садах, во дворах. Yesterday evening in Mariupol, I was visiting 2 elderly sisters who were previously residents in Shirokine. Вчера вечером мне удалось посетить 2 уже немолодых женщин, которые являются сестрами, и ранее они были жительницами поселка Широкино. We have been visiting them previously many times in their street, which is probably tragic or symbolic for Shirokine. It's the street called Mira. They lived in Mira number 24 in the southern part of the village. Прежде мы посещали этих женщин по их бывшему адресу, это улица Мира, дом 24. Это название улицы, наверное, можно назвать трагическим и символическим для того, что мы видим в Широкино сейчас. Now their house is completely destroyed, as are all other houses on this peace street. Сейчас являются полностью разрушенными. Yesterday evening, when we visited them in an apartment in Mariupol, they told us that they just escaped when their house was shelled and burned down. И вчера вечером в Мариуполе, когда мы беседовали с этими женщинами, они нам сказали, что им удалось убежать из дома буквально перед тем, как дом был подвергнут обстрелу и сгорел. These 2 handicapped women
told us that they had to crawl out from their house and had to sleep in their summer kitchen just across their house before being evacuated after 2 days. И эти женщины, у которых уже серьезно подорвано здоровье, пожилые женщины, рассказали, что им приходилось буквально выползать из своих горящих домов, и они вынуждены были провести 2 последующих дня, прежде чем их эвакуировали, в своей летней кухне. As you recall, dear friends here, in April, early April, exactly on the 9th of April, very publicly so, we have offered the sites help to disengage from this village. Как вы можете помнить, в начале апреля, чтобы быть точнее 9 апреля, и такая информация была обнародована, мы обращались к сторонам с предложением оказать им помощь в демилитаризации этого поселка. At that time, civilians were still living in the village of Shirokine, and the destruction was not as massive as we have seen now it is. И на тот момент в поселке еще оставалось жить мирное население, и разрушения были не такими масштабными, какими мы их видим сейчас. But the sides, until today, came never to an agreement on a plan for de-escalation in Shirokine. Но по сегодняшний день стороны так и не смогли достигнуть согласия по плану демилитаризации Широкино. The plan could have been an important step towards the full implementation of the Minsk agreements. Этот план мог стать важным шагом к выполнению сторонами обязательств Минских документов. It would have helped to build confidence between the sides. Такой план мог бы помочь сторонам наращивать доверие друг к другу. And it is unfortunate that now all civilians have left the place. Many of them have died since April. И, к сожалению, очень многим мирным жителям пришлось покинуть свои дома, и многие из них даже погибли. And it is only now that we see a new momentum evolving in Shirokine. И только сейчас мы начинаем наблюдать какие-то подвижки к улучшению ситуации в Широкине. In these 2 hours we were in the village today, it was never as quiet as it was today, ever before. Сегодня, пока мы были в Широкино, мы отметили, что никогда раньше в этом поселке не было так же спокойно, как во время нашего пребывания. There is now a moment of calm in Shirokine, but much more is needed. Сейчас в Широкино наблюдается спокойствие, но этого недостаточно и нужно намного больше. I have faith in the abilities of the 2 generals of the Joint Center for Control and Coordination. Я верю в генералов, в обоих генералов из совместного центра контроля и координации. To agree on further steps for the de-escalation in this village, so that the military logic will not return into this village. И я верю в то, что генералам удастся предпринять дальнейшие шаги для того, чтобы добиться деэскалации в поселке Широкино и чтобы военные действия не вернулись в поселок. The ОБСЕ will accompany this process as we have done ever since. И этот процесс ОБСЕ будет наблюдать. Distance to the sides to further de-escalate. И мы продолжим предоставлять содействие сторонам с тем, чтобы добиться деэскалации ситуации. And we will apply the lessons learned in Shirokine elsewhere along the contact line. И те уроки, которые нам удалось извлечь из Широкино, будут нами выучены, мы будем этот опыт принимать для того, чтобы работать в дальнейшем вдоль всей линии соприкосновения. As you know, the ОБСЕ Special Monitoring Mission has noted a marked deterioration of the security situation in the Donbass over the past few weeks. Как вам уже известно, специальная наблюдательная миссия отмечала значительное ухудшение ситуации на Донбассе вдоль линии соприкосновения в последние недели. The mission has seen a greater presence, movement and use of heavy weapons along the contact line. Миссия отмечалась более частое присутствие, передвижение и использование тяжелого вооружения вдоль линии соприкосновения. In particular, we have noted the continued build-up of military hardware in and around the DPR-controlled Kosmomolske, northeast of Mariupol. В частности, нами было отмечено продолжающееся наращивание военного вооружения и вокруг поселка Комсомольское, который находится под контролем ДНР и который располагается к северу-востоку от Мариуполя. We have also seen
the distribution of these weapons further down south the contact line, for example in Солнцеве. Также нами было засвидетельствовано перемещение этого вооружения в южном направлении вдоль линии соприкосновения, например, к поселку Солнцево. On just one day, our unmanned aerial vehicles have spotted 38 main battle tanks, 7 towed artillery pieces, 12 military trucks and 6 armored personnel carriers in Ternovo. В один из дней нашими беспилотными летательными аппаратами было зафиксировано 38 танков, состоящих на вооружении армии, 7 образцов буксированной артиллерии, 12 военных автомобилей и 6 БТРов в поселке Терновое. Over the past weeks, our UAVs have also spotted heavy weapons in government-controlled areas that are in violation of the withdrawal lines foreseen in the Minsk arrangements. В последние недели наши наблюдатели и наши беспилотные летательные аппараты также фиксировали тяжелое вооружение на территориях, которые находятся под правительственным контролем. Это также является нарушением соответствующих положений относительно отвода тяжелого вооружения. In the past week or so, there was a journalist tweeting that we were unaware of these developments. Некоторое время назад появились сообщения в Твиттере о том, что якобы сообщения от некоего журналиста о том, что специальная наблюдательная миссия не знает о подобных передвижениях техники. A few days ago, this journalist making this claim has put up a YouTube video dated of the 4th of June showing this amassing of hardware in the area I have just described to you. Несколько дней тому назад этот же журналист выложил в YouTube видео, снятое 4 июня, в котором демонстрируется накапливание техники, о котором я только что говорил. But the mission has already reported on this on the 11th of June, long before this journalist has discovered this amassing of hardware in that area. Но факт накапливания этого вооружения докладывался нашей миссии 11 июня, задолго до того, как журналист проявил какую-то активность по этому поводу. What I would like to make a point here is that all journalists and commentators should check their facts and our reports before they publish and broadcast. Я веду к тому, что все какую-либо информацию должны были бы обращаться к нашим отчетам. We have always been and will be continued to be willing to be able to help you if you have any queries or need to have facts cross-checked with us. И мы были бы рады вам помочь и будем стараться помогать вам, если вы будете к нам обращаться с какими-либо запросами с целью подтвердить или опровергнуть какую-либо информацию. This build-up of weapons near the contact line lead also to new destruction, deaths and injuries among civilian population. И наращивание присутствия тяжелого вооружения вдоль линии соприкосновения привело к тому, что у нас появляются новые жертвы и новые разрушения. That civilians are dying comes to no surprise as both sides continue to place their firing positions in or nearby civilian infrastructure. И то, что у нас жертвами становится гражданское население, больше не воспринимается как большое удивление, поскольку обе стороны продолжают располагать свои огневые позиции в непосредственной близости к гражданской инфраструктуре. We have seen an increased amount of heavy weapons near the contact line. Нами была засвидетельствована высокая степень, высокая концентрация вооружения возле линии соприкосновения. I just would like to remind you that the Minsk package of measures of last February does not foresee the returning of weapons from the holding sites back to the line of contact. Я хочу в связи с этим отметить, что минскими документами, пакетом Минских соглашений не предусмотрен возврат того тяжелого вооружения, которое должно быть отведено. All of this situation that I am describing to you also leads to a deterioration of the humanitarian situation in the area.
Вся ситуация, которую я только что описал, естественно, сказывается не лучшим образом и приводит к ухудшению гуманитарной ситуации в регионе. With even more restrictive practices at checkpoint in place now at the contact line. Это приводит к тому, что сейчас на блокпостах вдоль линии соприкосновения используются практики все более и более ограничительного характера. Long delays have been noted by the mission, with, for instance, 800 vehicles standing in line to cross through the checkpoint into DPR-controlled areas in Zaitsewe on the 27th of June. 27 июня, например, нами было зафиксировано, что возле блокпоста у поселка Зайцево, который находится под контролем ДНР, находилось порядка 800 автомобилей, они стояли в очереди, и такие длительные задержки прохождения блокпоста фиксируются в нашей специальной наблюдательной миссии, неоднократно фиксировались миссии. With checkpoints an obvious target, such practices expose civilians to an unacceptable risk. И поскольку блокпосты являются совершенно явной целью для нападений, такие практики ограничительные, которые задерживают поток, они подвергают гражданское население необоснованному риску. We have reported about these in detail, and the report is to be found on our website with regard to the freedom of movement of civilians in Donetsk and Luhansk region. Мы неоднократно, в частности, это отчеты, в которых подробно описана ситуация с ограничением свободы передвижения для гражданского населения. These restrictions on freedom of movement also impact companies and business, and therefore also endanger food security and jobs. Такие ограничительные практики, они применяются и по отношению к компаниям и бизнес-структурам. Они не могут не сказываться на ситуации с топливом, например. And finally, here at my briefing, I would like to give you an update on our mission strength. И в заключение своего брифинга я хотел бы вас немного ознакомить с последней информацией о расширении миссии. This week we have deployed 17 new monitors. На этой неделе миссия пополнилась 17 новыми наблюдателями. That brings us to a total amount of 489 monitors deployed in Ukraine. В общей сложности в Украине сейчас работают 489 международных наблюдателей. 2/3 of which serve in the area of eastern Ukraine. И 2/3 из них несут службу в восточной части Украины. Together with other international and national staff, we have now a mission strength of a total of almost 800 people in total. И вместе с как международные сотрудники, так и национальные сотрудники или граждане Украины составляют численность более 800 человек, сотрудников миссии. After spending the night now here in Donetsk, I will be continuing my travel tomorrow towards Khorlivka. Проведя предстоящую ночь в Донецке, утром я продолжу свое путешествие и отправлюсь в Горловку. Where our monitors are facilitating a ceasefire to allow repair works to be conducted at the water supply system there. В Горловке сейчас сотрудники нашей миссии работают способствуют достижению временного прекращения огня с тем, чтобы получить возможность проводить восстановительные работы на линии водоснабжения. I will then be continuing my travels through Avdiivka, Pisky, and then will be returning eastwards towards Luhansk, where I will be spending my night from Sunday to Monday. В дальнейшем мы отправимся в Авдеевку, в Писки. После этого будем двигаться в юго-западном направлении, в восточном, направлении, для того, чтобы проведем ночь с воскресенья на понедельник. On Monday I will be seeing some of the hotspots to the north of Luhansk along the contact line. В понедельник я буду осматривать горячие точки вдоль линии соприкосновения, которая находится к северу от Луганска. Before then returning late on Monday evening back to Kiev. Поздно вечером в понедельник я вернусь в Киев. From where I will depart on Tuesday morning to Minsk, where I will be attending
the fifth meeting of the security group, the working group on security within the format of the trilateral contact group. И на следующий день, во вторник, я отправлюсь в Минск, где состоится 5-е заседание рабочей подгруппы по вопросам безопасности в рамках работы трехсторонней контактной группы. Thank you for your attention, and I'm now available to any questions that you may have. Спасибо за внимание. Я могу сейчас ответить. Скажите, пожалуйста, недавно украинская сторона заявила неоднократно о том, что миссия ОБСЕ подвергалась обстрелам в районе Широкино со стороны позиции Народной армии ДНР. Вы можете эту информацию подтвердить или опровергнуть, ну и прокомментировать? Novorussia News Agency. The question is about allegations made by the Ukrainian side, as if the SMM has repeatedly come under fire in the area of Shirokino. Can you verify it, proof or disproof, or deny this information? We have been coming under fire everywhere along the contact line, that is true. Вдоль всей линии соприкосновения наша миссия действительно время от времени подвергается обстрелам. In the past period, there was no incident registered in Shirokino. За последнее время подобные инциденты в Широкино не фиксировались. Первый канал. Скажите, пожалуйста, а что касается отведения войск с украинской стороны в районе Широкино, зафиксировано ли оно? The first channel is asking about the withdrawal of Ukrainian troops near Shirokino. Has it been verified? Has Ukrainian troops been withdrawn from Shirokino? At the moment, what we have seen is that within the village there are no DPR members present. На данный момент, что нами было зафиксировано, так это то, что на территории поселка не отмечается присутствие солдат ДНР. The Joint Center for Control and Coordination has now to determine how they want to sustain this momentum that has been generated by this move of the DPR. На данный момент перед сотрудниками совместного центра контроля и координации стоит задача определить, каким образом можно закрепить полученный результат, закрепить тот шаг, который был предпринят ДНР. And it is to be hoped that the sides will find an agreement finally on a sustained disengagement in Shirokino at the 5th meeting of the Security Working Group in Minsk next week. И будем надеяться, что на следующем заседании рабочей подгруппы по вопросам безопасности, которое состоится в Минске на следующей неделе, стороны достигнут договоренности, конкретных договоренностей по поводу того, как в дальнейшем. Есть или нет? Зафиксировано или нет? Have the facts of Ukrainian troops withdrawal in Shirokino been verified? We have not been notified of a withdrawal, therefore we have not verified any withdrawal. Поскольку нас не уведомляли о том, что такое может состояться, мы такую информацию не можем ни опровергнуть, ни подтвердить. But I have to add, we have also not verified a withdrawal on the DPR side. Но стоит заметить, что мы не можем также не опровергнуть, не опровергать информацию относительно отведения войск ДНР. We have established the fact that there are no more DPR armed formations present within the village. Мы только констатируем тот факт, что в пределах поселка Широкино больше не находятся воинские формирования ДНР. I would like again to reiterate, would have the sides been taken on board our offer to help them to find a disengagement plan in early April. Я только хочу лишь еще раз отметить о том, что первые шаги по поводу деэскалации ситуации в Широкино должны были быть предприняты еще в начале апреля. Lots of lives could have been saved and lots of infrastructure could have been preserved. Если бы тогда еще удалось достичь какого-то результата, мы бы смогли спасти многие жизни людей и не допустить такого масштабного разрушения инфраструктуры. It is now on the side's responsibility to sustain the relative calm that there is now in Shirokino. И теперь это уже является обязательством каждой из сторон поддерживать то относительное спокойствие, которое воцарилось в Широкино.
The situation at the moment, this period of tranquility, is on very thin ice, and the ice needs now to be firmed up so that it can last for a long period. Та ситуация, которую мы сейчас фиксируем, то, что наблюдается некоторая безопасность, на такой ситуации нужно в дальнейшем наблюдать и способствовать ее развитию. Who is the initiator of Minsk arrangements violations along the contact line? Well, this is a very general question. Ваш вопрос носит слишком общий характер, чтобы на нем можно говорить. Нарушаются ли минские договоренности в настоящее время в линии соприкосновения? Are Minsk arrangements being violated at the present time along the contact line? Yes. Да. Кто первый начал их нарушать? Who is the first to start violations? Well, that is a very difficult assessment to make. Крайне сложно сделать такую оценку. And I give you an example, and it will take some time, but it's important so you understand why we don't point any finger in any direction. И я вам сейчас приведу пример на то, чтобы я с этим примером вас ознакомил. Уйдет некоторое время, но очень важно понять всем, почему мы не можем делать подобные, почему мы не можем выступать с подобными оценками. Take, for instance, a situation where you have a bored soldier or a drunken soldier on one or the other side firing his AK-47 in the air because he is bored or drunk. Представим, например, с любой из сторон линии соприкосновения находится солдат, которому просто скучно или который находится под воздействием алкоголя, скажем так, и он стреляет в воздух из своего автомата АК-47 только потому, что ему скучно или наоборот весело. The other side believes that it comes under attack and returns fire directed at this position, also with small arms fire. Вторая сторона предполагает, что сейчас предпринимается атака, и в ответ предпринимает такой же огонь из стрелкового оружия. Now the friends of these drunken soldiers are taken by surprise and they take out their small mortars and fire back towards the other position. Друзья первого солдата, который начал стрелять, которому было скучно, они вдруг удивляются такому ответу с другой стороны и уже начинают доставать минометы, например. And then maybe an hour later, the other side returns the fire with heavy artillery. Через час, скажем, вторая сторона уже отвечает на огонь из тяжелой артиллерии. Which then the other side responds also with heavy artillery. Первая сторона тоже отвечает на огонь второй стороны с использованием тяжелой артиллерии. And maybe there is a period of silence over the lunchtime, and then in the afternoon, 10 kilometers south on the contact line, the other side retaliates again with fire to the other side. На обед они могут прерваться, но после обеда, скажем, в 10 километрах к югу от этого места, где состоялась первая перестрелка, какая-то из сторон может предпринять так называемый огонь в ответ с использованием тяжелого оружия. So it's very difficult to point in such a situation the finger at any side of who has started a certain incident. Поэтому в подобных ситуациях крайне сложно указывать пальцами на сторону, которая якобы была инициатором. But what we try to do as an observer mission, we try to establish the fact when shooting started, from which side it started, or where the impact was, which will then allow for others to draw conclusions by themselves. Но что мы, как наблюдатели, пытаемся фиксировать, это мы пытаемся установить, где происходил обмен огнем, с какой стороны велась перестрелка, какие при этом были зафиксированы разрушения. Были достигнуты какие-то договоренности? Кто будет патрулировать населенный пункт? Создается ли какой-то совместный координационный центр, может быть, за контрольной ситуацией? Today, when you were in Shirokina, were any agreements reached as regards who will be patrolling the village, or who is going to be jointly responsible for the situation in Shirokina? By the time I left, the two generals were trying to find a location where they could establish an observation point. Ко времени нашего отбытия из Широкина оба генерала как раз обсуждали вопрос
о том, где может располагаться наблюдательный пункт. And the two generals have also agreed that what first must happen in the area to conduct their work safely is to execute a demining operation in the area to allow them to safely conduct their observation work in that village. К чему также общее мнение, к которому пришли генералы, также заключается в том, что прежде чем совместный центр сможет выполнять свои обязательства в Широкино, этот поселок необходимо очистить, в этом поселке необходимо провести разминирование для того, чтобы позволить безопасную работу там. But as I've said before, the two generals must now find arrangements so that what is now in place can be sustained and that the military logic that has reigned for far too long in Shirokina disappears and that the civilian logic can return there. Ну, как я уже отмечал, сейчас нужно сконцентрироваться на том, чтобы найти шаги, которые определиться с теми шагами, которые помогут закрепить достигнутый результат уже в Широкино, поддерживать достигнутое относительное спокойствие, и стремиться нужно к тому, чтобы военное мышление наконец можно было заменить гражданским. Еще вопрос, пожалуйста. Телеканал «Звезда». Скажите, пожалуйста, вы такую ситуацию со стороны Украины и как можете ее прокомментировать, а также блокаду с украинской стороны медикаментов на территории ДНР и другого продовольствия? Question about long waiting lines at the checkpoints. The SMM has verified long waiting lines from the side of DPR checkpoints. Has SMM verified similar waiting lines from the Ukrainian checkpoints? And any comments about the blockade of Ukraine as regards the drugs and food delivery? Yes, I make reference to our report that I recommend you to read, which clearly indicates that we have also seen delays and hold-ups at checkpoints manned by the Ukraine armed forces. Да, и я бы рекомендовал вам обратиться, ознакомиться с нашими отчетами, в которых неоднократно указывалось на то, что вдоль украинских блокпостов также фиксируются очереди и пробки. And we have also seen that it is difficult for cargo to pass through the contact lines. Также нами отмечалось, что крайне сложно для грузов пересечь линию соприкосновения. And we have recommended to those that control these mechanisms to ease the passing of these checkpoints. И мы обращались к тем органам, которые контролируют процесс перехода блокпоста или проезда через блокпост. Мы обращались к этим организациям с тем, чтобы они смогли как-то облегчить процедуру прохождения проверок на блокпостах. And the mission will continue to provide you, journalists, but also the sites with objective information through our daily reporting on the situation at these checkpoints. И наша миссия в дальнейшем будет информировать как представителей средств массовой информации, так и широкую общественность о том, как ситуация развивается в связи с процедурами прохождения блокпостов, проверок на блокпостах. Одна сторона заявляет, что это соблюдение минских договоренностей, другая сторона говорит о обратном. Вы не могли бы пролить свет на это событие предстоящее? Как вы к этому относитесь и будет ли мониторинговая миссия принимать в этом, ну, как минимум, наблюдательное участие? The question refers to yesterday's statement made by the head of DPR about the elections to be held on the 18th of November. One of the sides says that these elections are in line with the Minsk arrangements. The other side says that they're counter Minsk arrangements. What is the SMM's attitude to such statements and to such elections? And is SMM going to monitor the elections, the electoral process? The OBSE Special Monitoring Mission does not do any analysis or has no attitude towards such statements themselves. What we do is to provide you and the participating states of the OBSE and the sites with objective information as we see it on the ground.
Наша специальная наблюдательная миссия, она не предпринимает никаких аналитических попыток и поэтому не может иметь никакого отношения к подобным заявлениям. Все, что наша задача состоит в том, чтобы обеспечить вас и все 57 стран-участниц ОБСЕ объективной информацией относительно того, как развивается ситуация. We are mandated to observe the situation in Ukraine. Наш мандат подразумевает наблюдение за развитием ситуации в Украине. We will do that every day as long as our mandate lasts. Мы будем выполнять такую работу каждый день и так долго, настолько долго, насколько мы будем обладать мандатом. And we will report our findings publicly. И о всех наших результатах наблюдения мы будем заявлять общественности. Последний вопрос, пожалуйста. Что Широкино необходимо первым делом разминировать. Известно ли, кто будет заниматься разминированием? You have mentioned that Shirokino is first to be cleared from UXOs. Do you know who is going to perform the This is, to my knowledge, not yet determined. Насколько мне известно, это еще не было определено. The two generals will be discussing this matter from now onwards and will have to come to a conclusion. Оба генерала приступят к обсуждению этого вопроса, будут заниматься его решением и придут к общему решению. The example of the water supply system in Horlivka that we are working on is illustrative in this regard. И в этом отношении я хотел бы обратиться к примеру того, как ведутся работы по восстановлению водоснабжения в Горловке. Where on the one side of the repair site, Ukrainian armed forces is demining, and on the other side, the DPR is demining. Вокруг этого места, где ведутся восстановительные работы, начало, скажем так, поврежденного участка, оно находится ближе к украинским, ближе к территориям, которые находятся под украинским контролем, поэтому там разминирование проводится украинскими силами, соответственно, со стороны ДНР. And we call upon the sides to find a similar practical solution to demine Shirokino. И поэтому мы призываем обе стороны к тому, чтобы они нашли аналогичное практическое решение вопроса о том, кто будет выполнять работы по разминированию Широкино. Комсомольская правда, заорганизовала миссию ОБСЕ для защиты гражданского населения, если да, то какие конкретно? Are any steps taken by the SMM for protection of the civilians, and what are these steps if they are taken? The OBSE Special Monitoring Mission's responsibility is not to protect the civilians. В обязанности специальной наблюдательной миссии не входит защита гражданского населения как такового. This is the responsibility of those that are in effective control in the area where the civilians live. Такая обязанность по защите гражданского населения возложена на те органы и те учреждения, которые осуществляют контроль за данной территорией. We will provide information about the living condition of the civilians and the security situation within which they live. Мы предоставляем информацию о условиях жизни этого гражданского населения в определенной местности, а также о том, какая ситуация с безопасностью в этой местности. Which should help those in effective control to make informed decisions based on objective, verified information. И мы способствуем тому, чтобы органы или учреждения, ответственные которые осуществляют контроль за данной территорией, принимали решения, основываясь на реальных фактах и на объективных Миссии ОБСЕ с жителями Саханки, знаете, вы не было конфликта, и прокомментировать его можете? Referring to the incident between SMM monitors and civilians in Sahanka, have you heard about it and what are your comments? I'm not sure to what incident you are referring to. Я не вполне уверен, что я понимаю, о каком именно инциденте вы говорите, о каком происшествии. Когда жители там довольно резко выражались по отношению к представителям миссии. When the civilians of that village were kind of aggressive towards SMM. Well, you know, my monitors experienced this type of frustration all along the contact line.
Я должен вам сказать, что наши наблюдатели сталкиваются с подобным отношением до всей линии соприкосновения. You will understand that the civilians in some of these places have been shelled without a break for 15 months now in a row. Вы должны понимать, что население этих поселков подвергается постоянным продолжающимся обстрелам уже в течение 15 месяцев. And this leads to frustration that needs to then be ventilated somewhere. Естественно, такое положение вызывает у местных жителей состояние фрустрации, которое им нужно как-то выражать, как-то проявлять. We are visiting these places. Мы такие местности вдоль линии контакта посещаем. We are often the only outsider in these places. И зачастую мы являемся единственными представителями внешнего мира для жителей таких поселков. And naturally these civilians express their concern in an emotional manner to us. И, естественно, местные жители выражают все свои беспокойности, выражают в разговоре с нами в немного преувеличенной манере. But I have to be very clear, it is not the responsibility of the OSCE Special Monitoring Mission to protect these civilians. Но нужно четко понимать, что в обязанности специальной наблюдательной миссии к обязанности нашей миссии не относится защита местного населения. It is the responsibility of the sites to stop firing onto civilian areas. Это обязанность сторон прекратить стрельбу по гражданскому населению. Or to use civilian areas as firing positions, which draw normally counterfire. И знак того, что сторонам пора уже прекратить использовать гражданские поселения в качестве своих огневых позиций, которые, естественно, привлекают ответный огонь. Спасибо. Все.